Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Всероссийской программе «Шаг в будущее» исполнилось 30 лет. В честь юбилея состоялся масштабный конкурс с участием региональных представительств программы. Якутия стала победителем в главной номинации конкурса «Лидер программы». Как удалось добиться такого результата, гость нашей студии Василий Павлов, ректор Малой академии наук Республики, руководитель регионального центра выявления и поддержки одаренных детей Якутии. Василий Климович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и первый вопрос. Как удалось республике стать лучшей? Программа называется «Всероссийская программа научно-социальной работы конкурса научно-исследовательских проектов школьников», который проводит с 1992 года МГТУ имени Баумана. Это Национальный исследовательский университет. Мы в эту программу вступили в 1997 году официально, и с тех пор у нас работает региональный центр данной программы. И на данный момент мы, то есть Малая академия наук, является организатором. Как раз это означает, что Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия взяло эту программу под свое крыло несколько лет назад, и мы активно ее сейчас развиваем. Она является нашим флагманским мероприятием. Через эту программу в течение 25 лет, в этом году мы 25 лет отпраздновали юбилей данной программы в Якутии, прошло 150 тысяч детей. Примерно такое количество, потому что мы каждый раз на школьном уровне, у нас примерно участников 14 до 16 тысяч, и потом уже районные и кустовые у нас уровни, где примерно у нас участников от 5 тысяч, то есть проектов, и 2,5 тысяч, и потом на республиканском этапе у нас обычно 1200-1100 проектов ребята представляют здесь, в Якутске. Потом мы из них отбираем 300-350 лучших работ и даем им рекомендации для участия в разных всероссийских конференциях, конкурсах. Но у нас два очень больших преимущества. Дело в том, что в последние годы мы ввели так называемую онлайн-платформу для регистрации и участия в данной программе, которая у нас называется ЛК-14. В нем уже свыше 14 тысяч отдельных личных кабинетов, в которых ребята уже активно участвуют. Через них они записывают свои проекты для участия в нашей программе. Также у нас впервые в России часть программы идет на английском языке. То есть первые свои проекты ребята защищают на английском языке. Фактически их постеры или так называемые плакаты сделаны на русском и на английском языке. И у нас самое большое количество экспертов, которые благодаря помощи всей нашей научно-академической среды, которая образовалась в городе Якутске, это Северо-Восточный федеральный университет, среди них очень важные институты математики и информатики, естественных наук, и нам помогает, естественно, вся академическая наука, это Якутский научный центр и Академия наук Республики Саха-Якутия. Свыше 400 экспертов каждый раз у нас участвуют, чтобы спрашивать вопросы, изучать все эти проекты и потом давать оценки. В каких направлениях могут проявить себя ребята, участвуя вот в этом конкурсе? Да, за 25 лет работы конкурса направлений у нас сейчас 30. И все они находятся в самых разнообразных областях науки. То есть это и фундаментальная наука, математика, физика, химия, так называемые все вот природные явления, которые мы изучаем, наука о Земле, геология, так называемые гуманитарные науки, все они у нас представлены. И также у нас и североведение, уникальные проекты, уникальные направления, которые есть только в Якутии. Какими видами наук в нашей республике дети хотят заниматься чаще? Ну и каким образом идет отбор одаренных детей? Да, у нас постоянно идет очень такое эволюционное, динамическое изменение, которое как раз представляет собой эти изменения, которые происходят в научно-техническом прогрессе в нашей стране. Сейчас дети очень интересуются исследовательскими проектами в области робототехники, информационных технологий, больших данных сейчас, искусственного интеллекта. В этом направлении у нас очень много становится интересных работ появилось в последние годы, но у нас также есть очень сильная такая фишка, это наши гуманитарные проекты, научно-исследовательские проекты в области истории, этнографии нашей республики. Дети очень интересуются у нас, юные исследователи, историей нашей республики.
Каким образом можно ознакомиться с этими проектами, вот если, например, человек хочет Все эти проекты, что-то новое да, узнать? Да. все эти проекты сейчас находятся у нас на YouTube-канале, то есть выступления ребят, они фактически все даны у нас на YouTube-канале нашей Малой Академии Наук. Пожалуйста, заходите в этот канал, посмотрите, что ребята рассказывают о своих проектах, увидите это все, и там очень много интересных проектов, свыше 1600 у нас работ представлены на нашем YouTube-канале. И также мы на своем сайте все это рассказываем тоже очень подробно. Все-таки вернемся к юбилейной конференции. Вот хотелось бы узнать, как она прошла в этом году у нас в Якутии и каковы ее итоги. Да, юбилейная конференция 25-я в этом году у нас прошла в таком дистанционном формате. Это тоже веяние времени, эпохи и того момента пандемического, в котором мы живем. Но она оказалась исключительно и полезным, и одновременно результативным, потому что смогли принять участие практически все улусы, районы нашей республики. Очень активно приняли участие арктические районы, арктические улусы, благодаря тому, что вот уже физически не надо, значит, здесь в Якутске присутствовать, а можно использовать современные методы коммуникационные, чтобы принять участие. Но, естественно, это очень сложный процесс, заняло больше 3 дней, много работы было все это организовать, но это прошло очень интересно, увлекательно, и появилось много новых лидеров в разных направлениях как раз научно-исследовательских проектов юных исследователей. Если вообще кто-нибудь из школьников, да, например, хочет принять участие в такой конференции, что нужно сделать для этого? Очень просто. Вы же сейчас уже можете открыть свой личный кабинет на нашей онлайн-платформе, которая называется lk14.ru. Очень просто. Заходим туда, смотрим, какие интересные есть у нас мероприятия. Вы можете записаться там. И также тут же, прямо в нашем кабинете, вы можете рассказать о своем интересующемся проекте, который вы хотите организовать. Мы постоянно ведем мониторинг. Интересные проекты у нас постоянно выявляются. И мы находим так называемых научных руководителей, менторов, которые вам помогут развить ваш проект. Что ребятам дает участие в этих конференциях? Может быть, какие-то преимущества при поступлении в ВУЗ или какие-то другие? Да, поступление в ВУЗ действительно в этом году, особенно при поступлении в ВУЗ, будут учитываться очень много своих личных достижений наших юных исследователей, особенно направление проектной научно-исследовательской деятельности. Это фактически до 5 баллов дается дополнительно в многих университетах, и в нашем тоже Северо-Восточном федеральном университете. И при этом ребята, которые участвуют в этом движении, они уже имеют связи с университетом, потому что среди них будут менторы, их научные будущие руководители, поэтому открывается очень широкая дорога для того, чтобы ребята поступили в разные интересные и очень важные вузы нашей республики и страны. Если говорить об успехах наших проектов на всероссийском уровне, может быть и на международном уровне, хотелось бы узнать побольше об этом. Вспомните какие-нибудь проекты. Да, ну вот у нас, я лично, например, был очень рад тому, что благодаря данному проекту мы смогли выявить очень интересные группы ребят, которые были из Ленска, из Нерюнгри, самого города Якутска, которые у нас приняли активное участие в важных международных конкурсах и стали победителями. Например, тот же Андрей Петров, который у нас очень активно развивает космическое направление инженерии, который вот недавно благодаря своему участию в программе «Сириус» смог отправить маленький свой спутник в космос. И это все произошло благодаря их активному участию в наших проектах. Также я хочу заметить Артема Васильева, который у нас очень активный олимпиадник, но благодаря участию в проекте «Шаг в будущее» мы смогли его раньше выявить, и он сейчас учится в одном из самых престижных университетов мира, это КАИСТ в Южной Корее, в Республике Корея, где он активно изучает разные направления, связанные с физикой, и также он хочет развиваться и в другие научные направления, которые позволяет вот данный университет. В селе Чапаево Хангаласского улуса строится новый учебно-лабораторный корпус Малой Академии Наук Якутии. Какая работа здесь организована и как связана с научной конференцией?
Это очень интересный проект, который состоялся, скажем так, благодаря нашим очень благодушным и очень интересным спонсорам. Это наша нефтяная национальная компания «Роснефть», которая смогла дать нам спонсорскую помощь для того, чтобы создать вот этот уникальный комплекс, состоящий из 7 тысяч квадратных метров, где будут более 10 лабораторий самого высокого и передового уровня, где будут наши юные исследователи совместно с молодыми учеными из Северо-Восточного федерального университета, из нашей академической науки развивать свои проекты. Он будет активно у нас внедрен в экосистему, которая уже сложилась вокруг шага будущее нашего основного и фундаментального конкурса, который является якорным таким мероприятием, уже институтом, скажем так, который за 25 лет сумел создать вообще широкую систему разнообразных взаимодействий, которая помогает развитию юных исследователей в нашей республике. Ну и хотелось бы услышать о будущих планах вашей работы, ну и что бы вы пожелали ребятам для того, чтобы поучаствовать в каком-нибудь из конкурсов? Да, активно участвуйте, и самое главное, надо начинать очень рано. Чем раньше, тем лучше, потому что ваши научно-исследовательские проекты, как известно, наука продолжается в течение долгого периода времени, оно требует на самом-то деле, и поэтому надо заранее, раньше это все начинать. И для этого построена уникальная экосистема, как сейчас говорит, образовательная и научно-исследовательская в нашей республике. Воспользуйтесь тем, что мы создали, да, и вы создали ваши все, как говорится, и сообщества, которые представляют ваши школы, а также наши замечательные экспертное сообщество и ваши, как говорится, преподаватели, учителя и прочие, которые вам помогают развивать данные проекты. И мы в этом году, например, в сентябре уже открываем свои двери, как наш центр региональный по работе с одаренными детьми, и мы абсолютно рады всех, значит, пригласить к нам на участие в наших разнообразных проектах, которых будет свыше 150. В течение года они будут проходить. Ну, естественно, все это приведет к тому, чтобы вы будете активно участвовать на шаге в будущем и, естественно, через него во всех всероссийских проектах, программах и конкурсах. Василий Климович, спасибо, что пришли к нам, ответили на наши вопросы. Пожелаем вам успехов в дальнейшей работе. Ну и, конечно же, побольше побед ребят из Якутии. Спасибо большое. О всероссийской программе «Шаг в будущее» и об успехах нашего региона мы говорили с ректором Малой академии наук республики, руководителем регионального центра выявления и поддержки одаренных детей Василием Павловым. Берегите себя, носите маски, соблюдайте безопасную дистанцию и дезинфицируйте руки. Это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.